вот звуках шагов строфа дрожит, шатается и рвется. Мне стих без музыки так редко удается, я должен слышать музыку стихов. Я должен чувствовать мотив своей души. Но слова без музыки мертвы в моем искусстве, как без солдата мертв окопный бруствер. Один он никого не устрашит. Как нужно понимать звучание фраз? Где крикнуть? Где шепнуть? На верной ноте. Стихи и музыка, вы песня, плоть от плоти. Стихи и музыка, не разделяю вас. Я в каждом такте должен прочитать стихотворение, написанное в звуках, и различать раздумья, радость, муку. Но в нотах эти чувства записать, какой глупец сказал, что песня — это стих. Ну какой невежда музыку возвысил, кто так унизил песенную мысль в своих речах напыщенных, пустых. И я, забывшись в песенном бреду, как заклинание, повторяю снова, что музыкант — лишь тот, кто слышит слово, поэт — лишь тот, кто с музыкой в ладу.